Все, все туда побежали, все мы вот это, ну каждый их и этот самый, мы все туда в подвале. ну не слыхали, что говорить надо, вот такой, и мы все на на этот сам. Там у нас матрасы, подушки, все с, с этот взяли, чтобы ну холодно, сырость. За что мы голосовали, за что за войну, чтобы война. Была. Мы же не думали, что, что они хотят этот Луганск, Донец, что, что они хотели, что, чтобы отдельно или мы. Ну, я голосовала, чтобы нормально, чтобы все вместе были. Не хотела я, не... ну, чтобы как раньше было. Я. Мне уже, ну, куда я поеду, куда? И я не пошла, ну, записываю. Ну вот эта соседка была в комнате. Потом она приходила, говорит, Аня, у нас нету. Я еще говорю, вроде, ну, слыхали, что это сам. Потом говорит, пошли на улицу, вышла. Да, действительно, вид, видно небо. Осторожно Я не знаю, как мне это Никого нет. В соседней комнате живу. У нее дочки. дочка комнату снимает. Там в соседней. Ну, куда я пойду? Мне некуда идти. И вещи надо перебирать. Там документы остались. Я не думала, что так может быть. Ну, я лягла бы на, пол и лежала бы. Просто на пол, как обычно, на голову. Или вот так руки ложить, или за голову. Все разгромили. Ну, как вот можно жить вот так? А если дождь пойдет, что расчистили. много расчистили. Вот, было свалено здесь много. Чтобы построить, сколько времени надо. без любви, без любви святой, не зная Бога. Тут ночью как-то было без тебя, в субботу рядом с нами. Бог, печальные дни. С тебя тоска сердце рвет на части, а с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Если ты со мной, я не боюсь. борюсь, быть с тобой предел моих желаний. Без тебя темно, без тебя несчастье, без тебя доска в сердце рвет на части. Во власти дать прощение И отцом и другом моим быть Укрепляя веру и терпение Без тебя темно, Без тебя несчастье, Без тебя достой сердце рвет на части. А с тобой я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Без тебя темно, без тебя несчастье тебя тоска сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль. Ты моя победа. крест тяжелый, Приди ко мне, я дам тебе покой. Приди ко мне, я дам тебе прощение, Спасение дам душе твоей больной. Приди ко мне, я дам тебе прощение, спасение дам душе твоей больной. Приди ко мне без страха и сомнения, Приди, найдешь отрасль. 记忆。 душе твоей больной Бальзамом драгоценным Оврачую а И дам покой Душе твоей больной Приди ко мне Несущий крест тяжелый Я облегчу тесный скорбный путь Я возвращу потерянные силы Я исцелю Израиль. Пан за драбиною. А? Не знаю. Сан за драбиною, ні? Пішли вроді? Пішов іслан за драбиною, чи ні? Сместишь утрату скорее и радость возведешь на трон. Ты сохранишь и ты поможешь святые ценности найти. Покажешь, что всего дороже те истины святой Господь послал, имея пищу и одежду, я никогда не унывал. С тобою горе, как не горе, с тобой потеря. На трон. Душе звездою путь подной, ты для меня спас. было 24 июля. Где-то во второй половине дня. Полторого, где-то два часа приблизительно тут. Полчаса туда, полчаса обратно. Я была во дворе, кто зашла в хату. Ну, тихо, спокойно, ни, ни шума, ни говорю на кровать. И тут гул, снаряд грохнул Доли секунды, даже не успела опомниться. В глазах шум, в глазах пыль, в ушах шум. Я не знала, куда себя деть. Еле выскочила с хаты. Ну, правда, у меня дверь была прооткрыта, и жарко было, и окно было прооткрыто. Может, того и меня спасло. Обращалися з полком ЖК, ЖКК, ніякого діла не було. Один на другого сворачували, а не знали, сколько ми ще б ждали, поки морозили, сніг падали, а замерзало бо все тут. Так, сьогодні п'ятниця, день приготування, і наша робота підходить до завершення, також тут будинку. Ради еще да помогать этим людям, которые постраждали. Спасибо, ребята, вам за все. Что вы сделали? Крышу, все посеклили, нам утеплили. Все, большое спасибо. Огромный низкий вам поклон. Дай Бог здоровья вашим семьям, родителям, что дали таких хороших людей. И дай вам, хай Бог, благословит, что у вас не повернулось. Счастливенького, удачи вам, всего хорошего. Наши ничего не сделали, только руками размахивали, в дырку разглядывали, и больше ничего. Палец за палец никто не пошевелил. Приезжайте до нас в гости. Приезжайте к нам в гости. На свете. А вы до нас. Приезжайте. Дякую, хлопцы, что вы пришли. Что приехали? Приехали, пришли. Еще придем, дай Бог, все сделаем. Дай Бог вам. Дай Бог вам здоровья. Вам, вашим семьям, всем, всем, всем. Рыленный и свободный, нашел в тебе источник сил. С тобою горе, как не горе, с тобой потеря нет. радость Были у нас бои. Наш дом, дом разгромили, побыли. Вот. Мы остались в таком положении, которое у нас все разбитое нельзя не выйти из подъезда, ничего. Вот приехали сюда мальчики, которые помогают. Вот они нам крышу сделали там на первом подъезде. Вот они делают нам, помогают, сделали, помогли. Спасибо им большое. Я уже сюда приехал Лисичан в другой раз, с другой группой сюда. волонтеров нашей церкви. І ми зробили великий об'єм робіт по склінню, по ремонту дахів. І зараз ми завершуємо тут, в цьому домі, де зірвався сна.